Так, снова всем привет. Наконец-то я остался один, в уединении. Могу что-нибудь подзаписать. Короче, вот костер здесь. Нудист сегодня принес пилу, топор. И вот они здесь нарубили вот такой вот костерчик. Прям очень зачетно горит и тепло в самом деле рядом с ним. Да и так в принципе и не холодно. Так, ветерок западный, юго-западный. Там он у нас Новосибирск, ГЭС, ОБГЭС. Покажу окрестности. Там он Ремикс, теплоход, который Ремикс из города Бердска. Сейчас я его прозумирую. Там стоит. Музыки почему-то нет. Может быть, потом включит. Ну, вот здесь такие вот тучки, кстати. Очень даже. Сейчас я притемню. Все это. Не берется тучка сейчас. Вот так вот. Вот так она выглядит. Она довольно-таки черная и серая. На самом деле, вот эта тучка. И она, кстати, летит прямо на меня. Она на самом деле более темная даже, чем показывает. И ветер дует на меня. Возможно, немножечко меня, может быть, заденет дождичком. Ну да ладно, слушайте, я все-таки поснимаю этот костерок. Костерок зачетный. Это у костерка, но это уже не костерок, а костерище. Из прям таких бревен. Хорошо. Такой хороший костерчик. Так, про что мне хотелось бы сегодня сказать? Так, по поводу того, что происходит на СВО. В самом деле, что самое интересное, ситуация меняется прям как-то, я бы сказал, даже последнее время, последний вот месяц прям стремительно. Ну, то есть, то, что там Россия... чаек. То, что там Россия постоянно перемалывает украинские ресурсы, причем уже достаточно давно, наносит различные удары, тоже довольно давно массированные удары по различным инфраструктурным целям, там, по энергетике, по складам. То есть уже начинает это давать эффект, который вот сразу-то не был видно. Уже все привыкли к этим ударам. Так здесь вопрос, это как... Я просто читал как-то по поводу ведения больших войн, скажем так. Они по схематозу, они отличаются довольно сильно от каких-то локальных военных конфликтов, когда там, скажем так, низкой интенсивности или высокой интенсивности, то это не важно. Но есть как бы локальные конфликты, где там за 4 дня, вот как с Грузией, например, была война в 2008, а есть настоящие войны большие, с привлечением там больших экономик, там, в том числе каких-то мировых экономик и так далее. Это вот Вторая мировая война, это был вот такой пример. Так вот, то, что сейчас делает Россия, это как раз по принципу Второй мировой войны идет. То есть СССР же получил огромнейший опыт практически вот именно таких войн. И они были не просто там война оружия, война там солдат, а это была война в том числе военной экономики. То есть от военной экономики очень многие вещи зависели. Тот же самый ППШ, Т-34, это все продукты военной экономики, которые выпускались в массовом таком масштабе и которые как раз сильно влияли на исход войны. Вот эти вот артиллерийские удары, те же самые, если взять,
То есть, что сейчас наши используют? Ту же самую схему, которая была во Второй мировой войне. Это вот эти вот мощные бомбардировки, артобстрелы. То есть можно сразу, ну, как сказать, забытая немножко в мирное время артиллерия бог войны. А сейчас вот это вот мы все очень хорошо видим. Все вот это крупнокалиберная артиллерия, малки всякие, пионы, вот эти вот, которые вообще оружие советское. И оно очень хорошо показывает себя вот в этом военном конфликте. В отличие от тех же американских трех топоров М777, которые, казалось бы, ну это вообще-то пушки для десантов, гаубицы для десантов буксируемые. Но они там, у них там ствол перегревается довольно-таки быстро и так далее. То есть они выявили кучу недостатков в самом-то деле. При вот таком в конфликтах, скажем так, высокой интенсивности, где надо работать, стрелять целый день там и так далее. А вот недавно там один эксперт выступал, он сказал, знаете, вот спасибо СССР, что в СССР предвидели вот эту войну с НАТО, которая сейчас идет, и они наделали нам огромные запасы оружия. Вот реально, вот так, когда СССР подходила к концу, и после, там, в перестроечное время, так, ну, так думаешь, так, ну, я думал, зачем столько оружия-то наделали во время холодной войны? Вот смысл-то какой, когда есть ядерное оружие? А теперь мы вот видим, что, вообще говоря, СССР, спасибо СССР, вот те, кто ненавидит СССР, там, на самом деле, довольно-таки много таких людей, это целый класс людей, которые ненавидят СССР, он сейчас существует. Слушайте, надо мной такая нависла такая туча. Сейчас я ее тоже сниму. Ну прям как-то все так довольно-таки интересно складывается. Так, надо ее как-то ее это. Вот такая вот тучка надо мной. Она черная совсем, не берет ее. Черноту не берет, высветляет. Ух ты, а там луна еще. Ничего себе. Нормально я попал на ТВ. Восход луны идет. Ну-ка еще. А еще зум. Восход луны, ничего себе. Прям несколько таких вещей, которые интересные. Такое ощущение, что сейчас ливанет дождик. Надеюсь, небольшой. Но туча, конечно, выглядит как-то так довольно-таки зачетно. Зачетно, прям черная туча надо мной. Мама. Я такой сижу на пляже, на летнем пляже, где тусуются нудисты. Жгу нудистический костер. Там он этот ремикс проплывает обратно в Бердск. Там 3 парохода в самом деле уже было. Может быть, это и не ремикс. И он тихо как-то едет, без дискотеки, интересно. Так, ладно, ну давайте к нашему костерку все-таки. Эх ты, черт. Так, все-таки чай пролился. Ну да ладно. Ничего. В общем, да, я про что говорю. Продолжу про это все. То есть так вот смотреть. И просто вспоминается вот этот алармизм, так называемый, эксперта нашего местного, который говорил, вот нужны решительные действия, И я, помнится, тоже обсуждал вот этот вот, скажем так, дисбаланс баланса, когда агрессивная риторика
эскалации, все больше эскалации со стороны Запада, и наша позиция ответов на угрозы, скажем так, ответов на эскалации, которые как бы мы опаздывали, а те наоборот эскалировали. А сейчас вот посмотреть, произошел как будто некий перелом. И Германия собралась сокращать в 2 раза там помощь Украине. Интересно, почему бы? Покушение на Трампа. То есть такое ощущение, что наши-то играли в долгую. Потому что я помню, тот же самый эксперт говорил, что на долгосроке России невыгодно, потому что там экономики большие, будет эскалация, будут там удары дронами и так далее. Но все это было, но в итоге-то это к чему все приводит? Так? В итоге-то эскалировали, да не выэскалировали, потому что такое ощущение, что достигнут какой-то предел эскалации. Русские не испугались, Путин не испугался. Поэтому, как сказать-то, все нормально. И такое ощущение, вот просто сейчас складывается, что вот эта эскалация, она остановилась и пошла вспять. Вот каким-то образом. То есть, как бы шла такая игра мускулами и с нашей стороны, и с их стороны. Но у нас, конечно, все это было как-то очень сдержанно, как более серьезный человек, который там особо не показывает мускулы, а показывает их по необходимости. А там вот бодибилдер, который показывал, кидал там гири, штанги, а в итоге оказалось, что он как бы так-то ничего в итоге драться-то не собирается, по крайней мере, в открытую. Так что вот в этом смысле я только сейчас вот начинаю осознавать, что Россия действительно великая держава, которая действительно способна вести большие войны и способна защитить себя, свою независимость. Сколько у нас добровольцев, вот этих парней, которые добровольцами пошли на фронт. Драться, защищать Родину, защищать безопасность будущее нашей Родины. Защищать новые регионы, отбивать их у врага. То есть, по-моему, уже становится довольно-таки очевидно, что все это закончится. Понятно, что там уже про переговоры. Не курю. Курю. Так что думаю, что все будет нормально в этом смысле. Так, туча прошла. Да, чувак с палкой тоже прошел. Нормально. Такой чувак с палкой. Почему ему палка? Миру мир. Братишка. Вон он идет, корабль. Нету. Да, вот спрашивал про пауэрбанк. Не, зачем мне пауэрбанк? У меня все заряжено, я так как здесь что-то капает чуть-чуть. Я ж здесь рядом живу, я здесь бегаю как бы. Зачем мне пауэрбанк? Зарядил и побежал. Как бы, но он походу не местный, может приехал. И это ходит. Так. Как бы да, это капает. Я немножко там закончу, может быть, или как сказать, свою пространную речь. Я думаю, я аж какую-то мысль-то высказал так-то про как все происходит. Я говорю, что как бы там ни было, как бы не ругали наш ВПК, как бы не ругали нашу армию, там, ну, проблемы были большие, скажем так. Сердюковскую реформу там лучше вообще не вспоминать, как он там все разрушил, всю эту систему, скажем так, массового сбора народа. Она, кстати, до сих пор работает, потому что куча людей, ну, то есть вот эта система военкоматов,
резервистов и так далее, когда готовились, они, то есть чтобы всегда был резерв огромный населения, которое могло бы воевать. Это люди, которые вот, это же все было разрушено именно Сердюковым. Не знаю, кто ему такую задачу поставил. А мне просто объясняли эксперты по этому поводу. И самое интересное, что сейчас-то эта система-то, она сработала в итоге. То есть поколения-то еще не ушли те, которые готовились-то. Еще когда армия была 2 года, флот 3 года. То есть и как раз многие из этих людей пошли добровольцами сейчас. Так что все потуги Запада, либерализации России, скажем так, они провальны. А вот на Западе проблемы. В Германии, например, там у них проблемы, у них наоборот с армией увольняются. Никто не хочет воевать. Но это как бы с одной стороны логично, с другой стороны это показывает, скажем так, все-таки сильные стороны нашей системы, старой, бюрократической и так далее, но которая в советское время была создана еще. И с другой стороны показывает слабость ихней системы, вот, большой, скажем так, армии для большой войны. Поэтому более еще про что я хотел сказать, это про то, вот это перемалывание, которое там уже вот посмотрите цифры, которые дает наша Минобороны, сколько там вертолетов уничтожено, сколько самолетов, там сотнями, тысячами измеряется. Там бронетехника, там несколько тысяч. Там, представляете, это огромный запас советский, который Украина растранжирила, распродала, и который у нее все равно оставался. Он давно уже до сих пор исчерпывается, конечно, но по самолетам там у них явно проблемы. Там кучу они продали. Все на продажу. А сейчас он пытается возвращать. Там скандалы были, по-моему, в Словакии, когда продали незаконно, передали Украине, там, по-моему, МИДи, что ли. Так что все идет. И я там начал говорить, что я просто дискутировал тогда с этим местным экспертом, который говорил, что на долгосроке у России поражение светит. А я говорил, а может быть нет? То есть у нас же тоже там не дураки сидят. А может быть мы готовы, а может быть на долгосроке еще неизвестно, что там может случиться. А мы сейчас видим, что их ВПК не справляется. У них огромные проблемы. Да, они там большие заказы, большие деньги их ВПК делают. Но они не справляются вот прямо сейчас в моменте. На это все нужно время, нужно годы на раскрутку там в больших массовых масштабах. И так далее, и как бы он этот тип снова пошел с палкой. Странный. Что он там в лесу делал, не знаю. Искал сигарету и пауэрбанк. Но не важно. Короче, мораль сей басни такова, что все-таки... Я здесь, кстати, недавно Лукойл продал. Может быть, зря. Потому что такое ощущение, что скоро это все будет заворачиваться в пользу России и так далее. И инвестиции пойдут. Ну посмотрим, ладно. У меня там большой был. Доля большая была на одном счету на Альфа-банке в Лукойле. Ну и там с нормальным процентом он продался. Тоже, кстати. Ну, хотя он спустился за последние месяцы, но у меня все равно там нормальный процент вышел. Посмотрим, ладно. Ну, в общем, в принципе, наверное, я основную мысль свою донес. То вот сообщения просто приходят, что там у украинцев там подготовлено много народу. Быстро, наспех, опять же. Не хотящего воевать, отловленного на улице. А оружия-то не хватает. Так что вот наступает... момент истины все ближе и ближе. Еще не знаю, сколько они продержатся. Были прогнозы, по-моему, от Алаудинова, вот этого вот министра там этого информации или чего там, пропаганды Чечни, ну известный тип,
Он, на самом деле, хорошо рассказывает так. Он говорит, что осенью все закончится. Вот такое ощущение, что может быть еще раньше, ну, скорее всего, он прав, может быть, в начале осени, сентябрь, октябрь, может быть, это все и закончится переговорами, естественно. Да, я, кстати, хотел еще так... вот, я вспомнил, что я хотел сказать такого интересного, на самом-то деле. По поводу, там, мне опять YouTube выдал там аналитика того, я уже слышал, украинского. И опять он начал жевать тему, вот он так жует, но основной смысл так вот, про что он говорит, это понятно, что не все так плохо. Про то, что урожайные там российские войска отжали там на юге Донецкой области, где-то там у Угледара. В общем, он объясняет, да, вот, к сожалению, отжали. Ну, вы знаете, там от города-то, от села, от этого, оно небольшое там, и от него практически ничего не осталось. Слушайте, а что, в других местах что-то оставалось, что ли? Вон, возьмите Мариуполь, большой город, на самом-то деле, он был полностью там разрушен. Его прям, сейчас там очень, прям, там, стахановскими темпами восстанавливают, кучу бабла туда вливают в эту стройку всю эту. То есть, вот просто вот, как бы, а что, там украинцы просто из каждого села, из каждого города делают укрепрайон большой. Им, особенно вот, им не жалко вообще Донбасс-то. Для них Донбасс не совсем люди, сколько уже было сказано. Поэтому в этом смысле очень интересно, что Волчанск тоже там ничего не останется-то в итоге. Там сносят целые здания. Там складывают здания, там рассказывали. Зачем штурмовиков убивать своих, если можно все это складывать по примеру технологиям Второй мировой, когда артподготовка, шквальный огонь, уничтожение, потом штурм. Все. Это и давно известные технологии, они известны со Второй мировой еще. Поэтому, как бы, вот, послушаешь этого пропагандиста, и так вот очевидно, жевал. Ну да, там уже ничего не осталось, ну и поэтому ушли. Так все практически, как минимум большинство, абсолютное большинство, абсолютно звучит странно, но населенных пунктов, из которых украинцы делают укрепрайоны, они там все разрушаются-то полностью. Так что, ну что, другое дело, есть вопрос, наши-то уйдут с Волчанска, когда договоренности будут, когда мир наступит, наши-то уйдут, а там-то тоже будет все разрушено, и им-то будет нелегко это все восстанавливать, будут ли они вообще восстанавливать. А наши-то тоже Мариуполь, например, ударными темпами восстанавливают, так что почувствуйте разницу. То, что мы отбиваем, и это понятно, что это восстановление все ляжет тяжким бременем на нашу экономику, всех вот населенных пунктов, там какие-то будут восстанавливаться, какие-то нет, но они-то тоже теряют очень много. Более того, в чем фишка-то вот этого урожайности, что это был укрепрайон, что он не давал идти дальше. То есть без потерь, без и так далее, то есть должны быть потери большие. А там, ну да, все разрушили. И фишка-то не в том, что там ничего не осталось, а в том, что этот укрепрайон разрушен. И все, и можно идти дальше. Так что, что бы там это пропагандисты не говорили украинские, как бы они не пытались. Да, он еще так говорит, давайте возьмем карту, вот посмотрим. Да, вот особо ничего не изменилось. Ну так-то все нормально. Так ты возьми карту, посмотри, что изменилось за 2 месяца вот этого лета. И там будет нормальная территория отбита уже. То есть кусочками, там прорыв, там и это очередной прорыв. Ну, в общем, ладно, я думаю, я уже высказался, давно про спецоперацию не говорил, так что, думаю, было тоже всем интересно, покажу сейчас вокруг. И, наверное, уже побегуся домой. Ух ты, а у меня же здесь луна. Луна-то всходит на всходе. Луна красивая, большая. Она пока еще не полная, но такая
довольно-таки уже такая круглая. Скоро будет полная, через пару-тройку дней. 21-го должна быть полная луна. Да, я читал гороскоп. Так что вот так вот. Вот так мы и живем. Долго записал, что 25 минут. Ничего себе. Ничего, я размахнулся. Ладно, что, всем удачи. Сижу один на темном пляжу. Это он высветляет очень хорошо. На самом-то деле. И такой... И тепло. Все самое интересное. И туча прошла как-то мимо. Практически не палила ничего. И так что вот. Ладно, всем удачи. России победы. Нашим воинам слава. И всего самого наилучшего. Здоровья!